Да, молодец. Я заболела, Саша разжигает мне камин. Александр, расскажите, что вы делаете? Разжигаю камин. Ну, последовательно, Александр. Беру камин, разжигаю. Это спичка, она горит. Берем кору, она тоже горит. Саш, это все мне. У меня руки трясутся. Саш, ну ты не переживай, все хорошо. Ты болеешь, все нехорошо. Саша, я выздоровлю. Пока ты не вызовешь, я буду переживать. Не надо, Надо. все будет хорошо. Конечно, когда ты выздоровеешь, все будет хорошо. Пока я переживаю. Что-то не пошло. Не пошло. Да Это как- спичка, она горит. Была бы Не у меня, горит. был у меня топорик, я бы все это аккуратненько подрубил. Сейчас приходится так вот, без топорика. Руками рвать. Саш, ты что не куришь спички по-другому? Не учи ученого. Ой, запах пошел. Тебе кажется, Чем-то пахнет. я помылся. Намек понят. Так, родная, гори. Хорошо. Кора горит хорошо. Здорово. Значит, настоящий. Хати мне сорвал коры. С чего он ее сорвал? Не знаю, папа сказал, Хати тебе сорвал. Папа же меня не Такой будет такой обманывать. замечательный пес. Помог нам. Огонь. Ура! Ой, треск этот классный такой вообще.